Андрій Білецький, народний депутат, позафракційний екс-командир батальйону, а нині полку Азов. У нас в студії. Андрію, вітаємо Добре. вас. Андрію, що ви думаєте про ці протести І як ви для себе розрізняєте мітинги, провокації провокаторів від справжніх вимог громадян чесних? Про мітинги від так, чесних мітингів? Ну, давайте. Не факт, что митинги провокаторов не могут пользоваться э, вымогами, собственно говоря, честных, э, Звычайно, честной да. общественности. провокатор. А, да. Э, ну, за все хорошее против всего плохого фактически сейчас митинг происходит. То есть понят, абсолютно понятное дело, что э, эти вопросы, все, которые э, здесь подняты, прокуратура, судьи, э, освобождение Политвязнев, они запрос у общества имеется, но мы видим, конечно, что это, откровенно говоря, никак не тянет на действительно народный протест. Во-вторых, ну, популизм данного действия объясняется элементарно механизм. То есть э, совершенно ну, непонятен не, не абсолютно механизм выполнения, собственно говоря. Э, данных требований. Ну, что, как кажут, звельнить Маликова? А какие я, Медведчука? Это конкретная, одна единственная вот конкретная вещь, о которой э, идет речь. Ну, опять-таки, э, звельнить Маликова э, вполне возможно, что это и правильное дело, но таких... Э, агентів, агентів агентах і так далі, на самом деле минуство uh, во всех органах але, власті, але, але віталій ма він керівник антитерористичного центру СБУ. Достатньо велика посада. Він був депутатом Севастопольської міської ради від партії регіонів. Кажуть, що він був чи залишається зятим Миколою Білоконя, міністра МВС з часів Кучми. Він, начебто, сам організовував стеження за Віктором Ющенком, коли Ющенко відвідував Крим, а і Петрі на горі, пам'ятаєте, 2004 рік, така людина. Достойно это антитеррористичный центр СБУ. Чи не, не, забу, не забудьте также, что э, Шевцов Винницкий, уже печально известный, тоже является креатурой Маликова, который был его начальником всю жизнь в Крыму. Э, скажем так, все эти моменты не доказаны, да, как таковые. Но если подобная тень по большому счету сейчас в нынешней ситуации лежит на любом политическом государственном тем более силовике деятеле то человек который а, у нас прямая верти, президентская вертикаль СБУ, да, который принимает на себя подобное решение кадровое то есть берет на себя ответственность ну он идет против здравого смысла в первую очередь конечно любые вот подобные э, креатуры сейчас не должны занимать никаких абсолютно а вы говорите про, про, в, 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 нынешней в, нынешней ситуации, в нынешней ситуации тем более. На кого тень цикидает? Ну, я думаю, я кер... думаю, я думаю. Я думаю, що річ іде і збу как таковом дає гріцаке і, і президента, тому що це його пряма і непосредственна вертикаль подчинення. Це його орган власть. Хочу зацитувати Павла Жебрівського, керівника військово-цивільної адміністрації Донецької області. Ось він сказав в інтерв'ю одного з телеканалів українських щодо перспектив взагалі розвитку. Хотів з вами поговорити ситуації на Донбасі, тобто два шляхи дипломатія і військовий шлях. Отже, він пише: це буде відкрита серйозна війна між Росією і Україною. каже перепрошую: я готовий, і, в принципі, хотів би цього всього, тому що я чітко бачу це. Бачить Жибрівський вибори не вибори. Але поки не буде стояти гарнізону українського війська в Донецьку, в Сніжному, в Торезі, поки не буде введена військово-цивільна адміністрація, яка насправді нав'яже нормальний демократичний порядок денний для тих людей, для тих людей, то нам дуже довго буде витягувати їх з того анабіозу, в який їх завели Захарченко і Платніцький, а також Путін. Пане Андрію, ваше ставление до этой идеи? Какого вы ви выходу дотримуетесь? Дипломатичного или военного? Я думаю, что тут надо, во-первых, акценты по-другому поставить. Не також Путин, а в первую и в единственную очередь. Ну, фактично а... Путин, сказал же. -фак Фактически един... и в единственную очередь Путин. А... Почему я не верю в дипломатический путь? Конечно, мир всегда лучше войны, и человек, который воевал, любой, это абсолютно 100% знает. Но Почему я не верю в дипломатический путь? Нам не с кем переговариваться. Второй, второй стороны ДНР-ЛНР не существует в природе. То есть не существует какого-то особого донецкого сепаратизма, не существует донецкой нации и так далее. Все мы прекрасно понимаем, что суть конфликта да, в минимальных бытовых различиях... Ну, все мы ездили в Донецк, Луганск, Крым и так далее, как и дончане ездили во Львов. Да, были минимальные различия. Эти несколько мелких бытовых, языковых и так далее, различий были раздуты с помощью пропаганды и прямой интервенции в то, что мы сейчас имеем. Так как я не вижу ни единой э, причины, по какой э, Владимир Владимирович должен отказаться от своей идеи фикс. Ну, фактически стержневой идеи его шовинистического видения российского будущего. Да? А без Украины, она априори вообще такое будущее для нее невозможно. Она всегда будет региональным, региональной державой и никогда не будет играть первую роль. Так вот, из-за того, что я не вижу, чтобы он, были какие-то факторы, заставящие, которые могут его заставить отказаться, а такой фактор у такого человека может быть один ⁇ сила которая будет противодействовать его силе, собственно говоря. То, конечно, я не уверен, что переговоры той стороной ведутся неискренне, являются оттяжкой времени до второго, третьего, четвертого раунда, который он будет разыгрывать раунда войны по Украине сценария в море, то есть он может снова попытаться раскрутить внутренний сепаратизм, да, с помощью, там, перевыборов, прихода опа блока или откровенно пророссийских сепаратистских контор на чудовищном разочаровании в обществе. В Одессе, Харькове, Днепропетровске, Запорожье. Это может быть русская весна, да, повторение каких-то вот таких вот провокационных митингов, акций и засылка туда уже диверсионных групп. Это может быть прямое там, вторжение или возобновление полномочий Масштабных боевых действий на, Донец... э, на Донбассе, собственно говоря, я не верю в дипломатический путь. Э, у нас мы не показываем силу, мы показываем слабость и поджатый хвост. А выборы исключительно... на территории это слабкость и поджатый Это чудовищная ошибка, вообще сама по себе подобная идея. Ну, мы же понимаем, как, в каких условиях мы будем проводить выборы в условиях тоталитарного квази-государства под дулами автоматов боевиков, людей с абсолютно определенным идеологическим стержнем. Вы же понимаете, что никто абсолютно, в том числе они там надеются на Ахметова, Бойко, еще кого-то, даже наш так называемый наш опа блок не сможет там и сыграть никакой совершенно роли. Там будут избраны свои собственные депутаты из боевиков, свои собственные партии, глубоко пророссийские. Только теперь международная общественность будет требовать нас, от нас признавать их частью украинского сообщества, частью украинского политикума и делиться с ними пирогом ну, фактически власти. Чи ви прогнозуєте, чи я правильно зрозуміла, що ви прогнозуєте, що якщо будуть передчасні вибори позачергові вибори парламентські, то це може допомогти Путіну запустити сценарій руське вісни вісна-2» на східних і південних регіонах? Тобто з приходом ОПО. Я би не ставив передчасні вибори, тому що решат, що я противник передчасних виборів Ви не противник? Вопрос, ні, не противник вопрос не в цьому. любые выборы пройдут ли они сейчас и так далее при нынешней власти при отсутствии хоть какого-то какой-то национальной идеи каких-то объединяющих импульсов при полном разочаровании общества ну во всем от реформ от слова реформа оно уже даже набило людям оскомину. нынешняя власть обе команды да ключевые сейчас президентская, премьерская, все те силы, которые стоят в очереди за ними, все это вызывает откровенное раздражение. Коррупция в стране, все офшорные скандалы, все это раз... вызывает откровенное раздражение. Фронт прекрасно знает, что э, все реформы армии заключились в том, что за два года нам удалось так-сяк наковырять и одеть в плохонькую форму людей. І такая така візуальна реформа, і зняти пару фільмів художественных на цю е тему, видається за реформу за реформу якобы армії. І, звісно, на такому чудовищном розчаруванні общества ми отримали просто гнуснішу картину, особливо на востокі України. Андрію, як ви кажете, от фронт, як фронт реагує на ті корупційні скандали, які відбуваються от в трикутнику Грушевського Банкова? и Верховная Рада. Мы администрация и Верховная Рада. Точно так же, как и на все общество. Как вы заметите, наше общество, ну, скажем честно, прореагировало никак на тот же самый офшорный скандал. Ну да, там импичмент, там поговорили, там на этом пропиарился Олег Валерьевич Лешко там, и так далее. По большому счету никак не прореагировало. Вот сегодняшние несколько десятков человек, насколько я вижу, протесты. Почему? Потому что общество ничего другого уже от власти абсолютно не ожидает. Точно так же фронт. Опасность как раз не в том, что люди возмущаются. Когда люди возмущаются, они объединяются и рождают какие-то новые смыслы, посылы и так далее. Опасность наступает тогда, когда люди абсолютно разочарованы. Настолько, что... Ну, ну да, окей, офшор, офшоры. Э, да, окей, украли там миллиард. Да, э, окей, украли у солдат еще что-нибудь. Ну а вы что от, от них что-то другое ожидали. Mm -hmm. Вот это страшно, потому что разочарование к... во власти зачастую сейчас э, начинает подменяться разочарованием в стране. И люди начинают воспринимать иногда Украину вот как fail state, как... Конь, кончене государство, по большому що це страшний сценарій. Чи у вас є е, е, якийсь позитивний прогноз, як може бути, що може вплинути на те, щоб оцей страшний сценарій не, не вибухнув? Э, да, так, є. Э, я думаю, що треба э, надо... вопрос о спасении фактически страны. Потому что ну, мы стоим, по моему глубокому убеждению, перед катастрофой. Будет ли она внешнеполитическая или внутриполитическая, но мы стоим, по большому счету, перед катастрофой. Надо обратиться к тем, кто спас страну в 2014 году. Кто спас страну и от режима Януковича, и во время войны. А это были никак не прославленные фильмами и так далее, там, Турчинов, Порошенко, Яценюк э, и команда это были люди, которые пришли на фронт и которые фронт закрыли. То есть, в первую очередь, добровольцы. Я не про добровольческие батальоны. Я за людей, которые пришли на фронт. Огромное количество людей пришло через военкоматы в ЗСУ, например. И волонтеры. Которые этот фронт полностью снабжали. Это активная часть населения, это mm -hmm. пассионарии. Их 5-10%. Mm -hmm. они, mm -hmm. mm -hmm. они, они на данный момент не сказали своего слова, они не сформировали национальные идеи, не сформировали новые элит. Mm -hmm. Если они не пойдут, вот они сейчас очень разочарованы, и как бы да, частично э -э, пассивны, да, и на фронте, и так далее. Если они не пойдут в политику, если они не сформируют новую национальную идею. Але то але як їм піти в політику, Андрій, якщо на вибори на виборах переможуть не вони, як ви кажете, яким чином одному... полісти Андрію в одному з інтерв'ю ви сказали, що для захоплення влади, от в Україні, в Києві, зокрема, потрібно 300 людей організованих, тренованих, небо, а навіть тисячі це забагато. Я, якщо правильно, я вас цитую. це добашує, та явата сценарій нас чекає. Ні, не такий сценарій. Не такий сценарій. Я е, э, уверен, що. Я уверен, что данные люди должны родить действительно какой то новый национальный смысл, новую новую действительно концепцию, должны объединить свои, свои силы, должны создать абсолютно новую вот абсолютно новую политическую силу. И она уже, собственно говоря, вот если будет создана подобная сила, то их активность, их харизмы, аккумулированной энергии хватит для того, чтобы снова завести страну, вы снова готовы, повести ее вы снова повести готовы силу? Все приходят, говорят у нас, пассионаты, вы пассионари, вы готовы свою политическую силу э, створить и пойти на выборы? Э, честно, я руками и ногами э, всего этого отпихивался от всего этого и однозначно этого очень долго не хотел. Меня устраивала военная карьера и так далее. Но сейчас я понимаю, что она заводит в тупик. Чтобы мы... Я это многократно говорил, но я в это верю. Чтобы мы не выигрывали на фронте, сколько бы мы не отстояли, война будет проиграна в Киеве. Поэтому да, готовы, Поэтому, да, будем формировать. И речь однозначно не только об Азове, Азовском движении, а о широком объединении. А кто вообще партнером может быть в цей процессе створения всей полиции? Я вот стараюсь, ну, для меня все это, я аматор в этих делах, и я бы сейчас не хотел озвучивать, потому что, мне кажется, это тонкие материи. Это, материи. это известные фамилии, но ни одна из этих фамилий не является по по политическим деятелем. Это фамилия известная в волонтерстве, на фронте, на Майдане, в э, там, среднем, скажем так, там, мелком, э, прорывном там, IT и так далее, украинском бизнесе, э, но, никак, но никак, не, не, не в политику новом. Дивіться, є новина, що мін'юст Росії доручив тюремній службі підготувати документи для вирішення питання про передачу України чотирьох засуджених, серед яких Олег Сенцов, а Кольченко, Афанасій Сенцов і Юрій Солошенко для того, щоб вони відбували покарання в Україні. Разом з тим, сьогодні Марк Фейгін заявляє про те, що Надю Савченко ізолює, щоб її ніхто не бачив і не чув. Не пускають лікарів, і вона вже голодує третій день. Це сухе голодування. Що ви думаєте про це? все? що це за ігри ведуться? Ну, вы же понимаете, у России психология вымогателя. То есть, точно так же они вымогают, ну, вот объективно, они, например, вымогают от нас децентрализацию, да, фактическую федерализацию страны да, там, и множество вещей, пользуясь давлением на Донбассе. Наши ребята, которые от Савченко и абсолютно все, их, ну, речь идет о сотне людей, которые находятся там, это тоже рычаг давления, повод для вымогательства. Очевидно, здесь они получили свою какую-то вот эту мзду, там с помощью пленных еще каких-то подковерных вещей и передадут нам четверых ребят. Очевидно, так как Савченко фигура, конечно, наиболее крупная, наиболее вот такая вот топовая в данной ситуации, то они этот козырь. В своей вот этой вымогательской игре будут хранить до последнего. И она, сейчас, и она сейчас заложник, она сейчас просто заложник mm -hmm. э элементарно вот этой вот такой террористической, бандитской э путинской, просто, путинской, путинской тактики. Сколько она вытримает, то кажется, что она через несколько дней может впасть в И кажется, что и примусово Она. Э -э все мы знаем, что она с характером. Все мы знаем, все мы знаем, что э ну, она объективна, пример. многие возмущаются тем, что вот говорят все время об одной Савченко. Я считаю, что в некоторой мере это справедливо, потому что э, она вела себя более чем достойно и мужественно все это время. Конечно, это вызывает. Она превратилась в символ по большому счету. Конечно, это вызывает восхищение и все камеры. Это справедливо, направлены на нее. Я наде... уверен абсолютно, что она выживет. Я знаю тюремную э, жизнь, ну, как бы не по наслышке, по большому счету. Что касается чисто практической ситуации, я могу сказать, что они ее будут насильственно кормить. Это положено и по украинскому, и по российскому законодательству. Ее оденут в кожаный костюм, стянут лямками и будут, и будут насильственно кормить. Это... Очень, очень одна із самых гнусних процедур, яка є. Це робили з дисидентами радянськими. Саме тому, і Чорноволом, тому в нього такий голос був, абсолютно, був. Абсолютно точно. Это крайне... Це крайне гнусна процедура, дякую друзі. Я хотів до нашого політичного життя. У нас не багато часу. Пане Андрію, в вівторок збереться рада, і кажуть, що великі фракції збільшують свій кількісний склад, в тому числі з позафракційних депутатів, мажоритарників, і в тому числі називається ваше прізвище серед тих людей, кандидатів на вступ до фракції Народний фронт враховуючи ваші певні зв'язки з деякими лідерами цієї поліціли. Це правда чи ні? Хто Я веде вчора... хто веде з вами переговори і якого висновку ви дійшли? Чи справді ви вівторок можете приєднатися 에... до? Я вчера высказался однозначно. Я не не, не какой-то там депутат сам сам, который гуляет сам по себе, да, и зависит только от себя. За мной ребята с фронта, за мной полк, который мне доверяет, за мной тысячи молодых украинских националистов, ребят. Ни у одного из этих людей я знаю глубоко убежден нет доверия ни к президентской, ни к премьерской полиции. Поэтому даже если бы мне пришло в голову предать этих людей, я бы не мог. Но и у меня самого совершенно нет никакого ни желания, ни стремления вступать ни в одну из этих, коалиция на двоих, да, политических сил. Я считаю, что это будет глубоко неправильно. Вообще, со всей этой кулуарной, подковерной ерундой, Пора бы завязать. Потому что нужно принести хоть чуть-чуть моральности в украинскую политику. Все мы прекрасно понимаем, что да, во вторник, и это безусловно произойдет. Вдруг неожиданно и БПП и Народный фронт прирастут депутатами. Но я подозреваю, что э, вопрос моральный будет последним для всех этих депутатов э, в, а я как в, поспу... в решении. Я как по за ну, что, коалиции? они получат, э, да, будет коалиция, будет коалиция, Гройсман будет премьером. В принципе, э, когда меня спрашивают за, против и так далее. Я считаю, что все варианты, ну, нынешние варианты, однозначно плохи. Общество не верит, абсолютно не верит. Чудовищный раскол. У нас не кризис экономики, не кризис военный, в принципе, не кризис криминалитета, который сейчас чудовищного криминала, который происходит в стране. У нас кризис веры люди не верят власти, а власть не верит своему народу, боится его и так далее. К чему это приведет? Ну, еще одна закулиса. Ну, ну, как по мне, к тому же самому. То есть к полунедееспособному, не способному ни на какие реформы, ни на создание каких-то, я же говорю, смыслов, какого-то видения будущего, Общество будет сепарировано, общество будет наплевать, в нем будет по чуть-чуть накапливаться весь тот негатив, который потом либо выстрелит каким-то огромным социальным взрывом, либо уйдет в негатив, когда проголосуют за каких-то негодяев, например, с того же оппозиционного блока, не потому, что верят в них а просто в пику этим. Да, но ну, значит, это значит, что так или иначе коалиция распадается, она недеиздатна будет, так? И однако будут выборы позачерговые, на какие вы хотите идти со своей политической силой уже? Тяжело будет говорить, насколько распадется коалиция или нет. Тут вопрос в том что, возможно, речь будет о двух утопающих президентской mm -hmm. и нынешней премьерской силе, которые будут просто поддерживать друг друга на плаву. И тогда им будет речь, ну, не будет идти речь о перевыборах. Они будут стараться эту ситуацию, ни шатка, ни валка, удержать максимальное количество времени. Mm -hmm. Если будут перевыборы, я могу сказать одно, стране однозначно нужна абсолютно новая, абсолютно новая политическая сила. Я еще раз говорю, я верю, что ее нельзя родить в среде нынешнего политикума. Она должна прийти из тех, кто уже один раз спас страну в прямом смысле слова. Але не смог створить свою политическую силу. Я могу объяснить, почему так произошло. Эти люди были полностью вовлечены, полностью вовлечены. Это касается и меня, скажем. То есть я понимаю, у меня та же самая беда, что и у всех этих людей. Им было совершенно наплевать. Я помню, какой был безинтересный выборы выбор президента, насколько людям, волонтерам и так далее было неинтересно. Да-да-да, кого Порошенко, что у вас, что нужно, ребята? Куда? Люди думали о фронте. Люди на тот момент отстаивали страну. Поэтому они не успели тогда. З тим, щоб сформувати, вот эту свою силу. дивіться, Андрію. Хотілося б вас запитати ще про таке вашу думку. Значить, невідомі тероризували родину воїна, який брав у полон Олександрова та Єрофеєва цих спецназівців російських. Потім, значить, вбивство цього адвоката, їхнього адвоката Грабовського, Грабовського. зараз підпалили офіс судді, який веде справу власне Грушники. цих співдаги да, Спецназів от є така думка, що по Києву розгулює диверсійна група, яка це все робить, і наше СБУ не діє. От що ви думаєте про це? Ви поділяєте цю думку? Я не розділяю мислі, що СБУ не дійствують, СБУ як і ЗСУ, Національна гвардія і любе друге, тобто імет глибоко комерчні. мягко говоря, антиукраинских там, людей или крылья, а имеет э, искренних патриотов, которые на своих местах борются, э, ходят за линию и так далее и тому подобное. Разное есть абсолютно СБУ. Я думаю, что они немало делают для того, чтобы с этим работать. Точно так же мы можем констатировать, что все силовики, не только военные, но и внутри страны, СБУ, МВД, они не в состоянии полноценно на данный момент держать ситуацию. Я не знаю, есть ли террорист ДРГ или есть просто, скажем так, вот такое вот ватное подполье там, в Харькове, Киеве, Одессе. Тяжело сказать. Может быть и так и так. А могут работать они вместе. Но то, что эти люди существуют, то, что они вооружены, это факт.